Смотрите сегодня в выпуске. Встреча благотворительного фонда Харысхал со студентами Института психологии. Очумелые субботники для родителей и детей с ограниченными возможностями здоровья. Спортивная игра «Ботча». В Институте психологии Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова прошла встреча со студентами и педагогами на тему понимания инвалидности. Тренинг понимания инвалидности является уникальной авторской разработкой коллектива региональной общественной организации инвалидов «Перспектива». Тренинг активно используется с 1998 года и позволяет участникам рассмотреть стереотипы, существующие в обществе по отношению к людям с инвалидностью и различные подходы к проблеме инвалидности. Студенты-психологи, как никто другие, должны понимать всю тонкость данной темы, ведь многим из них придется работать с людьми, имеющими инвалидность. Во время встречи студенты ознакомились с двумя основными моделями инвалидности – медицинском и социальном. Обсудили стереотипы, которые сложились в нашем обществе, и посмотрели фильмы с международного кинофестиваля о жизни людей с инвалидностью «Кино без границ». Мне понравилось, как мы посмотрели фильмы, что нужно придерживаться и инклюзивного воспитания, и как бы не разделять людей на обычных и инвалидов. И еще я думаю, что очень полезно учить детей и студентов как бы тоже не относиться плохо к инвалидам. Сегодняшний семинар прошел очень хорошо, я думаю, потому что каждый человек должен понимать, что мы живем в одном мире, и нельзя как-то ограничивать или как-то ущемлять людей, которые не похожи на нас. Это же как-то неправильно. И я думаю, то, что донести до людей эту мысль, это очень важная цель. И поэтому этот семинар очень полезен для студентов. Мы же не поделим там кошка и кошка, они же просто кошки, и человек тоже такой же. У меня такое отношение ко всем одинаково, я отношусь. И мы должны донести эту мысль для всех, чтобы жить в мире, в котором нет границ. Понимание и принятие социального подхода к инвалидности позволяет повышать самооценку людей с инвалидностью и дает им второе дыхание в борьбе за равные права и возможности. Именно такие встречи позволяют людям лучше понять проблемы инвалидности и принимать их такими, какие они есть. Благотворительный фонд Харысхал запустил новый проект в рамках школы родителей созидания «Очумелые субботники». Суть проекта – организовать полезные встречи для родителей и их детей, на которых они смогут делиться друг с другом своими творческими умениями. Так, на одной из последних встреч родители вместе со своими детишками познавали искусство оригами. Какую цель мы преследуем этими мероприятиями? То, что мы привлекаем родителей к выходу из домов, к тому, что родители с детьми вместе какое-то творчество делают. Это еще и реабилитация, но еще и самое главное – это социализация детей. Да? То, что мы создаем такие условия, чтобы родители выходили из домов, не сидели дома, и показываем доступную среду. Вообще самое главное то, что мы делаем, для чего это делаем, да, для того, чтобы собираться, поговорить, обменяться опытом, научить тому, что мы сами умеем. И самое главное то, чтобы дети видели и учились тому, что мы можем вместе что-то сделать, творить красоту и при этом помогать и таким общественным местам, да, не просто пришли в гости, да, а еще мы приносим еще какую-то полезность. Вообще идея этих очумелых субботников, то, что проводят сами родители. У каждого родителя есть что-то такое, которое он умеет лучше всего. И вот именно какое-то творчество, ручное творчество, то, что он умеет, он в виде мастер-класса проводит в рамках нашего фонда Харысхал в офисе. Или мы сейчас уже вышли за пределы уже офиса, да, и мы уже начинаем ходить по организациям. Мое увлечение – это оригами. Я люблю делать поделки всякие, с клеем и без клея.
Я увидела сердечко, пианино, цветок и журавля. Старались, все молодцы, все получилось. Ну, и журавлик получился красивый. Нам очень понравилось, да, зарядились, научились делать журавликов. И очень позитивно все происходит. И ребенок, Лиза такая молодец, научила нас, да, то есть даже получилось. Так все доступно, и нам очень понравилось, очень на позитивной ноте, и как-то тепло и уютно. Мне нравятся субботники, как делать журавлики. Новые знакомства, да? С другими детьми познакомилась. Да, другими детьми. Очень нравится вообще вот общение между, мы здесь собрались компанией, у которых общие проблемы. Отвлечься от этого всего, прийти заняться чем-то, показать то, что мы умеем, посмотреть и научиться чему-то. Проводила я мастер-класс по бумажным цветам. Это было как раз перед 8 марта. Мы все хотели научиться делать букеты из конфет. Вообще очень интересно, конечно, чем-то заниматься. На самом деле мало кто хочет что-то делать сейчас. И поэтому, когда приходишь и показываешь людям, которым это надо и которым это нравится, это самое интересное. Буквально за час семьи сделали несколько десятков разноцветных бумажных журавликов. В каждый из них вложено тепло и старания каждого участника. Кстати, вскоре вы сможете оценить плоды творчества. Журавлики украсят один из залов кафе «Вафли и кофе». С 2010 года в России стал набирать обороты вид спорта боча, который является новым развивающимся видом спорта для тяжелых форм детского церебрального паралича. Он активно воздействует на физическое развитие и состояние организма игроков, влияет на их настроение и национальное самосознание. Регулярные занятия боча развивают ловкость, реакцию, выносливость, координацию движений и глазомер. Он доступен людям самых разных возрастов. В настоящее время это одно из самых популярных игр и как средство проведения досуга, и как часть так называемого большого спорта. При разработке программы был учтен передовой опыт обучения и тренировки спортсменов, практические рекомендации по возрастной физиологии и педагогике, спортивной медицине, гигиене и психологии. Значит, суть игры есть, белый мяч, он называется джекбол, и два цвета мяча, красный и синий. Соперники играют разными цветов мячами, и каждый пытается свой мяч бросить так, чтобы он в конце игры оказался ближе всего к белому мячу. У каждого по 6 мячей, и поочередно делают попытки бросков. Прошел первый республиканский турнир по боче. И приняло участие, к моему удивлению, аж 18 человек. Это для данного вида спорта очень мало, так как вид спорта специфичный. Он для людей с тяжелыми поражениями опорно-двигательного аппарата. И, мои ребята, они все были в призах. У всех медали есть, были подразделены на 4 класса: БЦ-1, БЦ-2 и БЦ-3, и да. Боча является наиболее действенным средством для нуждающихся в срочных реабилитационных мероприятиях, восстановления в первую очередь двигательных возможностей. Но методика занятий уникальна и универсальна при реабилитации всех видов – медицинской, физической, психологической и социальной. Аня, расскажи, пожалуйста, чем тебе нравится данный вид спорта? Потому что он захватывающий, интересный. Мне нравится играть в бочу. Мне нравится играть в паре. Люблю своих друзей, своего тренера Василия Андреевича. Он меня поддерживает, помогает мне, говорит, объясняет, что, как делать. Вместо того, что сидеть дома, люди с ограниченными возможностями могут прийти сюда и заняться настоящим спортом, который относится к олимпийским. Он очень захватывающий, очень интересный, улучшает силу, тактику,
Соревнования прошли очень хорошо. Было очень интересно, было много очень захватывающих игр. Кеша, расскажи, пожалуйста, нам про соревнования, как они прошли. Нормально. Какое место ты занял на соревнованиях? Второе. А чем тебе нравится вот данный вид спорта? Мне нравится кидать эти шары. Как даются упражнения? Не сложно? Не очень сложно. Данный вид спорта мне нравится, нам полезно, да, вот мы же сидим, в основном сидим дома, да, этот вид спорта нам дает вот как бы развлечение, есть чем уже заняться, вот, а соревнования прошли на высшем уровне, было очень интересно, очень горячая битва была. И я занял нечаянно первое место благодаря моему тренеру Василию Андреевичу. Дальше будем тренироваться, дальше будем продвигаться. У нас занятия проходят вторник, четверг, пятница. Здесь, в спортивном комплексе «Самородок». Значит, обращаться можно по телефону, я даже скажу, 42 41 44, это у нас администрация. Туда, значит, человек звонит и записывается на прием, на комиссию. Там, значит, определят, какой вид спорта человек подходит и может заниматься. Активные физкультурно-спортивные занятия, участие в спортивных соревнованиях является формой как остро необходимого общения, восстанавливает психическое равновесие, снимает ощущение изолированности, возвращает чувство уверенности и уважения к себе, дают возможность вернуться к активной жизни. Главная задача все же остается вовлечение в интенсивные занятия спортом как можно большего числа людей с инвалидностью в целях использования физкультуры и спорта как одного из важнейших средств для адаптации и интеграции в жизни общества, поскольку эти занятия создают психические установки, крайне необходимые для успешного воссоединения людей с инвалидностью с обществом и участия в полезном труде.